День 15. Как я становлюсь известным строителем за 365 дней. Сегодня прошла первая победа. За эти полгода я набрал первую 1000 подписчиков. Только на рилсах без вложений в рекламу приятно видеть, что твои труды начинают окупаться. До конца года я хочу набрать минимум 10 тысяч подписчиков. И у меня появилась идея на каждую набранную 1000 подписчиков разыграть какой-нибудь приз. Это будут или деньги, или дозатор для мыла, который я сделал своими руками. В комментах можешь написать, какой приз будет интереснее.